Ну, мои соболезнования по шахедам, это, там я слушал Фурсу на э, радио НВ, а он типа самый умный на радио НВ, он говорил, что там какой-то день не было обстрела нас, и я, говорит, это, видимо, угрозы Трампа подействовали, ну, дурачок. И на следующий день же прилетели шахеды и по Одессе, и по Харькову, и по Кривому Рогу бедному летит с утра до вечера баллистика, и детки погибли, и все остальное. Мои соболезнования. из хорошего, то есть, точнее, из смешного. Я что-то это кричу, чтобы общественность Днепра поднимала шум, и вместе с военной администрацией купили новые ЗРПК, которые будут сбивать и защищать город. А господин Филатов купил самые дорогие японские дробилки. Ежечасно они способны перерабатывать до 400 тонн строительного мусора. То есть Филатов пошел, это результат сотрудничества с японским правительством и агентством GSA. <coughs> То есть, что они сделали? Они вместо того, чтобы покупать ПВО, масштабировать, чтобы дома не разрушались, в дома будут прилегать шахеды, дома будут падать, и он будет этими бетонодробилками дробить на <coughs>, маленькую фракцию эти дома. Бетон перерабатывать. Вы поняли, да? До чего он додумался? Он идет от обратного. Так, опять бомбили Днепр, вчера в 22.20, только пожелал всем в телеграм-канале спокойной ночи, если она такая есть, ну и начали бомбить. Как раз смотрел футбольный матч. Ну, что хочется сказать, если кто-то скажет вам, что нет ПВО в Украине, и в Днепре, например, то это агент Кремля, минимум Марьяна Безува, минимум. Инструкция, как оценивать агента Кремля, вы можете перейти по ссылке в описании, шутка, на, бл... на телеканал «Усландия», там Володя Петров, который всю жизнь на России работал, рассказывает, кто такие агенты Кремля, и кто такие Марьяна Безухова, и Золкин, который орал, что <соспалит> дайте мне по русскому, на русском языке 9 мая праздновать. И Роман Скрипин, есть такой большой патриот, он живет в 5 километрах от границы с Румынией, чтобы быстрее было добежать. Э -э -э ну, <coughs> убежать, точнее. Они рассказывают, что если ты говоришь, что нет ПВО, то ты агент Кремля. И опять они все, эти шахеды, 10 или 11 штук, я даже окно не открывал, не смотрел. Прилетели все в центр города. Горело где-то в районе Карломарса, ну, по вспышкам, те, что декорируют телеграм-каналы. За башнями туда вниз, за близнецами. Ну, что хочется сказать, но ну, двойка. Господин Высак, глава военной администрации, он должен выйти и людям, общественности, сказать, почему нет ПВО и какие меры он собирается сделать для предотвращения ну, этого провала. Но ну, вот нет совсем. Эти шахеды летели от Соленого со стороны Запорожья. Там у нас сплошные поля и посадки. И эти шахеды должны были там сбиты. Но ну, ничего нет. Опять эти машины показывают горящие. Опять какие-то погибшие девочки. Вечная память им. Ну и банальный очередной пост главы военной администрации, что не забудем, не простим. Да и мы сами им не забудем, не простим. Вы объясните, что будем делать с этим. Ну, представьте, если в Киеве, Ки... я так понимаю, что нормальное ПВО более-менее комбинировано, есть только в одном городе, Киеве. В Днепре и конь не валялся. Деревья садят массово, там, ну, наводят красоту перед чем? Перед смертью. Еще есть вот этот райдер, который ногти красит, гомосексуалист. У него позывной муждобаев. <coughs> Можете у него еще спросить. Он знает, что кто такие Марьяны Безугу и кто они агенты Кремля. Если ты говоришь, что нет ПВО над городом, Мацуа совсем, то ты агент Кремля. Летят с юга через кучу полей, ну, километров 70 летят, Степи. Нифига. прилетают прямо в центр, они все в центр города всадили. Это такое, если бы в Киеве в районе Хрещатика били. Ну, бесполезно говорить. Но я могу только, ну, перед этим мой родной город мочили. Да, что-то там тоже повредили, потому что земляки писали. Я просто говорю и все. Ну, у меня нет таких денег. И вот если бы я был миллиардером, Уорреном Баффетом, я бы сегодня бы Купил там 4 батареи ЗРПКшек для родных городов. Ну, мне нет денег. К сожалению. Оставил бы себе какой-то миллион, а все остальное потратил бы на ЗРПК. Нам дают какие-то миллиарды. Зеленский каждый день благодарит. Куда вы их деваете?